Кресла удобные. И все вроде бы в порядке. Собрали митинг против Ингульска. Так я вот пришел здесь довести до вас точку зрения нашей громадской организации, боевого братства, которое состоит большинством из 17-го батальона, который ушел в первую мобилизацию. И большинство этого батальона были добровольцы. И в тот момент, в марте-апреле месяца, 2014 года. Вы себе еще не чувствовали так уютно, потому что было непонятно, что произойдет вообще с нашей Украиной. Это сейчас вы сидите и понимаете, мы находимся в центре Украины, и никто нас не тронет, потому что там стоят пацаны, под Донецком, под Луганском, в окопах, и они защитят 550 километров отсюда. Я на похоронах своего товарища. под Александрией, говорил, живите спокойно, люди, 550 километров отсюда это далеко. Но на самом деле это не так далеко. Это 10 часов езды вот в такую вот погоду. И я хочу донести до вас мнение, я представляю здесь мнение людей, которые находятся в окопе сейчас, которые мобилизованы, находятся вот здесь вот. Я представляю здесь мнение тех, кто находится в Донецке, которых водят как животных, и в них плюют, в них бросают, вот эти вот бабушки с иконами. Не делайте глупостей, не играйтесь так вещами, в которые вы заигрались. Вам не нравится Ингульск, вы можете против него говорить, против Ингульска. Мы тоже не выступаем за название, мы не, не выступаем за Кропивницк мы не доносим какое-то свое там название, но мы не за Елисаветград. Зачем вы хотите вернуться к этому? Вам нравится это название? А вы можете смоделировать ситуацию, к чему это проведет? Здесь выступающий на ступеньках рассказывал, да мы находимся в центре. Да какое отношение к нам имеет вообще Россия? Прямое имеет отношение к нам Россия. И если вы этого не чувствуете, я предлагаю вам, возьмите комфортный автобус и съездите хотя бы в Дзержинск, который находится 7 километров от передовой. Там не стреляют, но вы ощутите, что происходит на самом деле. Я вас прошу, не заигрывайтесь в вещи, в которые нельзя играться. Елисаветград имеет прямое отношение к влиянию на нас, в России. Там будут хлопать в ладоши. Я даже не представляю, какие деньги там готовы заплатить, за то, чтобы этот город завтра назывался Елисаветградом. Вам мало этих наших волков, там этих, которые на мотоциклах катаются возле, возле Путина? Давайте, давайте не допустим этого позора. Мы находимся в центре Украины. И от того, как это, наверное, от того, как этот город будет называться, и как это, как это будет выглядеть, может быть, от этого и, и будет судьба Украины вообще решена. Вы можете себе представить, как как будут себя чувствовать? Пацаны, которые находятся на передовой, сейчас которые сидят, там уже мало осталось добровольцев. Это те, которые не смогли спрятаться, или те, которых туда силой вообще затянули. Вы можете представить, как они на эту, отреагируют на эту новость? А вы можете себе промоделировать, как у нас будет седьмая волна мобилизации в Кировограде происходить? Я видел, здесь у нас сегодня бы не было бабушек, там много стояло мужчин. Почему они не прошли через военкомат? Значит, вы чувствуете, они чувствуют себя удобно очень здесь, на площадях собираться на митингах, делать безопасность с микрофоном, в аппаратуре они могут. А там пусть сидят другие. Не надо и нам рассказывают. Вы не большинство, почему вас собралось так мало? Я вам скажу, почему нас собралось мало. Потому что все мы не выходим. Наши громадские организации есть во всех областях Украины. Вы хотите в Кировограде собрать 24 области военных? Зачем это? Мы хотим, мы разговаривали с нашим мэром, мы хотим, у него есть возможность двинуть этот город в правильном направлении. Будем считать, что до этого все и было не так хорошо. Мы готовы ему помогать, мы не будем ему мешать. Я призываю и вас сделать этот город лучше. Не играть из Елисаветград. Исключите название Елисаветград, вам не нравится Ингурс, исключите Ингурс. Давайте искать, ищите с людьми нашего, с жителями нашего города, ищите Компромиссное название этому городу. И думайте о том, в каком городе будут жить наши дети. Это они будут потом, они, они, будут, они будут чувствовать себя сеникофорно. Кто-то захотел тут кто Делисоветград, все великие собрались. Кто-то в каретах хочет ездить в этом городе или что. Я не знаю, кто должен называть этот город. Но он никогда не будет Делисоветградом. Это наша позиция такая. И хочу вам еще сказать тех, кто апеллирует. Вас мало. Большинство выступает, 35 тысяч в этом городе выступает за Елисаветград. Мы все прекрасно знаем, как это делалось, как делался этот допрос и какие деньги туда потрачены. Поигрались, хватит. Но на фронте там воюет тоже не большинство. И это не большинство сдерживает там российскую армию. Если кто-то еще сомневается в том, что там есть российская армия, могу поговорить лично, могу рассказать, как она там находится и что делать с нашими пацанами. И у нас нет задней, у нашей организации, у пацанов, которые туда пришли, мы не останемся на том месте, на котором мы останемся. Потому что у нас нет задней. Потому что никто из вас не испытывал, что такое на руках у себя держать товарища, который хрипит, который в осколках, который неизвестно, выживет или нет, а ты ему рассказываешь, держись, братан, держись, все будет нормально. Пойдите, посмотрите на тех, кто на аллее славы лежит. 150 человек из нашей области. Посмотрите на их фотографии и подумайте, как живут их семьи, как будут жить их дети. Вот об этом давайте думать. И давайте не опираться на наше прошлое. Крепость назвали, не назвали. В честь царицы, в честь святой. У нас есть настоящее. И если мы это настоящее не пропнем в этом настоящем, то у нас не будет будущее. Так что давайте опираться на настоящее, на то, что происходит сейчас вот там. Война еще не закончена. Без вашей помощи, без тех, кто находится в этом городе, нам бы было там очень трудно на войне. И когда к нам приезжали волонтеры и привозили помощь отсюда из Кировограда, мы почему-то считали, что это нам помогают все жители этого города. Они нас обманывали. В этом городе есть люди, которые нам не помогали. Наверное, они хотят еще чего-то другого. Наверное, они против нас. Но мы, находясь там, мы знали, что это нам помогает наш город, наш Кировоград. И благодаря этому мы держались. И несколько точек было у нас, из-за которых мы там держались. Это был Донецкий аэропорт. Это были пацаны, которые в Иловайске попали в окружение. Это были пленные, которые находились в их руках. И вот поэтому у нас не было задней. У меня к вам просьба, если это просьба, не играйтесь в это название. Никто из вас не сможет смоделировать ситуацию, к чему это приведет. Но спокойно от этого не будет. Давайте не делать глупостей. Те, кто собирают людей здесь под горисполкомом, эти фамилии известны, я не буду их называть. Если у вас есть такая личная точка зрения о том, что этот город должен называться вот так вот Елисаветград, мы готовы встретиться с вами и поговорить со всеми вместе или с каждым в отдельности, как хотите, как вам удобно. Мы умеем разговаривать. Не надо на нас смотреть, как будто мы умеем только держать оружие в руках. Я не кадровый военный. У меня есть чем заниматься в этой жизни. Но когда я со своими товарищами шел туда, я отложил все свои дела и пошел туда. Не надо нас игнорировать. Возьмите во внимание нашу точку зрения. Нашу. Меньшинства. Но меньшинства, которое было там и защищало не только этот город, а Украину. И мы готовы туда вернуться обратно. Мы там были взрослые для того, чтобы там не было детей. И ваши